Знаешь, просто иногда так бывает, все спешишь, куда-то торопишься, боишься опоздать, считаешь себя очень важной персоной, а главного ты не успеваешь. Быть может, потому что так до сих пор и не знаешь, что для тебя самое главное. Может, ты знаешь. Только оно, это главное, как-то непостоянно. В 15 лет оно одно, в 20 другое. А в 30 не похоже ни на то, ни на другое. Знаешь, просто иногда рисую прутиком на песке чье-то имя. Ты начинаешь загадывать себе, а сотрет ли его волной. Ты уходишь и не оборачиваешься, и свято веришь, что написанное тобой неуничтожимо. И лишь значительно позже убеждаешься, что время стирает камень, не то что зыбкий песок. Знаешь, просто иногда, глядя, как в доме напротив, одно за другим гаснут огни, тебе до боли хочется верить, что кто-то там также смотрит в окно. Измеряет лбом температуру оконного тепла и мечтает о тебе. Знаешь, просто проходя по городу, ты с каждым годом все чаще и чаще начинаешь вглядываться в лица. Каждый раз по-другому. Глубина — признак непустоты прожитых лет. Ты тоже имеешь склонность искать настоящее. Каждый раз тебе все труднее начинать новые поиски. И зная это, все становится намного проще. Ну, это просто новый виток жизни. Знаешь, а иногда ничего не хочется. Хочется только простой минуты тишины и покоя. Ты наводишь порядок в своей голове, в своих мыслях, в убеждениях. Ты наполняешь себя чем-то сокровенным, воодушевляешь. А иногда кажется, что ты недооцениваешь своих возможностей, и тебя тянет чувство досады вниз. Порой ты смотришь на дворовых собак, как на родных братьев. Так глупо, так смешно. Знаешь, да, так бывает. Придя домой, тебе бывает стыдно из-за того, что многие твои самые красивые поступки родились не внутри тебя, а снаружи. Если бы кто-нибудь догадался об истинных мотивах твоих действий, тебе бы стало стыдно и неуютно. Знаешь, а иногда просто весна, и сердце замирает от радости и грусти, а ты жалеешь о том, что никто не знает, как тебе хорошо, и вместе с этим скверно. Знаешь, а иногда ты не можешь заснуть, ты завидуешь тем, кто умеет. Или просто ты боишься, что ты есть на самом деле. А иногда просто дождь, и сыро, и слякоть, и холодно. Знаю, что иногда можно просидеть всю жизнь в четырех стенах. Прожить каждый день, как день сурка, двигаясь все теми же маршрутами, общаясь все с теми же людьми, увлекаясь все теми же делами, и так и не узнать своей настоящей жизни. А где-то рядом будет та жизнь, которая словно была создана для меня. Жизнь, в которой мои мечты становятся реальностью. Но я никогда не узнаю об этом. Разве что рядом с